Вся моя семья погибла во время бандитских разборок. Я тоже должен был умереть. Был сильно ранен. Но я выжил. И теперь я понял, почему. Семью, Святоша и другая мразь. Я выжил из-за них. Я вернулся. И теперь их черед умереть. Пора идти. Еще многое нужно сделать. О Такаге я побеспокоился, но других труднее достать. Возле моего дома наркопритон. Надо бы там все почистить, а заодно и пострелять. Добро пожаловать в Райкерс, мистер Касл. Посмотрите номера. Я детектив Соуп. Это лейтенант Рихтофен. Было чем поразвлечься последнее время, Касл? Сколько ты убил за последние несколько недель? Не уверен, там было много взрывов. А что ты делал в здании Такаги прошлой ночью? Ну, начнем. Сначала и посмотрим, куда нас ведут останки изуродованных тел. Кстати, тебе назначили адвоката. Давай пока поболтаем. Вернемся на 3 недели назад. Что конкретно ты делал в соседнем наркопритоне? Очевидно, зарабатывая преступным путем. Так сколько, вы говорили, было жертв? Нахер пошел с дороги, ублюдок! Нью-Йорк-Сити. Забудьте все, что слышали об этом месте. О новом Нью-Йорке. Адская кухня называется Клинтон. В парке полно туристов. Все это не настоящее. Прямо внизу под нами заждался старый Нью-Йорк. В темноте уже вам ничто не поможет. Ты настолько открыт, что весь мир копается в твоих кишках. Просто от того, что город выдворил чудовищ. Выдворил их в Бруклин и Бронкс. Не думайте, что это место изменилось. Только не в самом сердце. Не там, где оно живет. Не падайте в Нью-Йорке. Никто вас не поймает. Дерьмо в этом городе нужно расшевелить. Эй, детка, что делаешь? Давай отдай мне этот кошелек. Помогите! Это научит их. Эй, ты, каратель! Спасибо, парень. За что? За то, что жизнь мне спас. А, да. Нет, пожалуйста. Блин, ты убил его. Да, это следующий. Где деньги? Стоп!
Кто здесь главный? Достань меня, говнюк! Закрой пасть! Все управляют расход! Он на четвертом этаже! What? Закрыто. Эй, Моррис, где тебе черти носят? Кажется, ты что-то хочешь мне сказать. Ты понтуешь? Черт, я просто хочу ширнуться. Ну что в этом такого? Расслабься, нам не о чем волноваться. Ну если раз... Открой ворота. Не могу. Я вас не знаю. Приводи себя в порядок. Я не знаю. Потише там, козел. Все, бегите сюда. Тебе конец, каратель! Что у тебя, Ленни? У меня пятерка, шестерка. Эй, Чак, что-то плохо выглядит. Это не твой день, но я могу сделать его еще хуже. Чувак, да что за проблема? Я ничего не знаю, я клянусь. Поговори с расходом. Он наверху. Именно он тебе нужен. Жарить можно даже маленькую рыбку. Поздно платить, червяк. Я сколько угодно заплачу, только скажи. А может, Джинью заплатишь? Где наркоту спрятал? Кажется, ты что-то хочешь мне сказать. Убери от меня свои лапы! Сгори ты в аду, каратель! Они тебя из окна выбросят, как и других придурков! Вставай! Нет! Убирайся! Оставь меня! Оставайся здесь, пока идет перестрелка.
Ты в безопасности. Это тот чувак, кончатель. А почему я не должен тебя убить? Я наркотиками не занимаюсь, я просто здесь живу. Ладно, я торгую помаленьку. Отпусти, я могу с тебя словечко замолвить. Тебе пиздец, чувак! Боже, вылечился. Психи и ружья – плохая пара. Спасибо, друг. Что за говнюк? Спасибо, что убил его. Ну, как раз вовремя. Заходи. Давай плащик скинем, выкинем эти пистолеты и устроимся поудобнее. У меня на это нет времени. Не знаешь, от чего отказываешься? Думаю, догадываюсь. Ух ты, чувак! Меня так плющит, что я вижу здоровенных перцев в плащах. Эй, что за говно? Надо спрятаться, чувак! Здесь! Взять его! Пожалуйста, не надо! Я тебе башку отстрелю! Мы должны завалить карателя! Пиздец! Дерьмово ими быть. Тебе обоих не спасти! Спасибо, брат. Черт, чуть в штаны не наложил. Подкрепление! Говори, если жить хочешь. Отпусти, падла. Я ничего не знаю. Возьми ключ. Все в шкафу. Помогите, полиция! Полиция здесь скоро будет. Много оружия не бывает. Ты
тебе конец, братан! Назад, чувак, я серьезно? Пошел, блядь, конец! Назад, я тебя не боюсь! Подожди, я сдаюсь! Привет, Расход. Говори, или сдохнешь, Расход. Давай, замочи меня! У тебя ничего на меня нет. Меня курсанули о том, что ты будешь здесь. Не знаю, кто это был. Хватит уже. Нью-Йорк никогда не меняется. Никто не поддержит тебя, если ты упала.